если у ребеночка кашель, вот какой именно кашель должен насторожить маму? Это лающий сухой кашель, тогда, возможно, у нас вовлечена гортань в этот процесс, либо кашель уже длится 5-7 дней. Лучше показаться к лору. Причины этого кашля могут быть связаны с насморком и у маленьких детей с аденоидом, с аденоидитом, обострением. Последствия – это то, что образовываются ларингиты, могут образовываться бронхиты, в тяжелых случаях пневмония. Это состояние больше страшно своими затяжным характером и последствиями. Если обратились к педиатру, прошли курс лечения, пролечились 5-7 дней, эффекта нет, лучше обратиться к лору. Здравствуйте, Яна Александровна. Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, вот если у ребеночка кашель, вот какой именно кашель должен насторожить маму, чтобы она пошла не к педиатру, не к терапевту, а вот именно к лору? Это лающий сухой кашель, тогда, возможно, у нас вовлечена гортань в этот процесс, либо кашель уже длится 5-7 дней, а у педиатра уже были, и в легких педиатр говорит, что чисто, но при этом есть насморк или, может быть, затек. Тогда лучше показаться к лору. Причины этого кашля могут быть связаны с насморком и у маленьких детей с аденоидом, с аденоидитом, обострением. А какие могут быть последствия такого кашля? Последствия – это то, что инфекция может опускаться ниже, то есть могут образовываться ларингиты, могут образовываться бронхиты, в тяжелых случаях пневмония. То есть страдает носовое дыхание, страдает голосовая функция. А если кашель длится 5-7 дней, мы были у педиатра и ничего не нашли, то мы, получается, идем к лору или педиатр нас сам то направляет? Я правильно вас поняла? Да, правильно поняли. Нужно посмотреть, исключить инфекцию лор-органов, исключить насморки, истекание и обострение аденоидитов. А за какое время обычно такой кашель у детей вылечивается? Если он связан с насморком, воспалительным моментом, то, как правило, в течение 1 недели сходит острота симптомов, проходит насморк, проходит затек, кашель проходит. Если мы смотрим аденоидиты, то уже в зависимости от того, чем они были вызваны, то есть бактериальная, вирусная инфекция, атипичная микрофлора, либо, может быть, аллергический компонент, и там уже от 1-2 недель, в тяжелых случаях до месяца. А бывали случаи вот такого затяжного случая, запущенного случая, когда к вам, допустим, не обращались, но вот прямо пришел ребеночек с мамой и пришлось направить уже в больницу прямо из поликлиники? Это вообще возможно с таким кашлем? Или это не настолько опасно? Да, бывает рецидивирующий затяжной кашель. Он может быть вызван из-за аденоидитов, потому что есть воспаление в полости носа, и нужно промывать нос. Есть врачебные процедуры специальные, промывание носа по провицу, или в простонародье кукушка называется, которая помогает убрать лишнее отделяемое из полости носа, убрать затек, и ребенку становится легче. Это состояние больше страшно своими затяжным характером и последствиями в виде переходящие в бронхиты, затруднения носового дыхания, в виде частого обострения и в некоторых случаях развития бронхиальной астмы в дальнейшем. То есть это, может быть, даже какая-то хроническая история, да. Понимаю? Я прямо сейчас услышала что-то очень жуткое, если честно. То есть получается какой-то, на мой взгляд, обычный кашель, на взгляд любой мамы, может просто привести ребенка к такой хронической болезни, как астма. Это может быть вызвано аллергической природы заболевания и часто рецидивирующие воспалительной природы заболевания, вирусной либо бактериальной. Если ребенок очень часто болеет и есть предрасположенность по аллергии, то это может в некоторых случаях переходить в бронхиальную астму. А как скажем так, на каком этапе маме понять, что самолечение уже невозможно? Потому что многие же, в принципе, считают, что если есть кашель, то можно обойтись какими-то местными сиропами для того, чтобы его остановить. И это повсеместно наблюдается. Вот как маме понять, что это не тот случай, чтобы не доводить его до таких хронических болезней? Если обратились к педиатру, прошли курс лечения, пролечились 5-7 дней, эффекта нет, лучше обратиться к лору. Многие мамы, они даже могут к педиатру не обратиться, а просто подумать, что что там, немножечко простыл.
вот сейчас я ему куплю сиропчик, мы с ним его пропьем благополучно, и все у нас будет хорошо. А обычно все эти сиропчики пьются 3-5 дней, и если не наступает эффекта, лучше не ждать, когда станет хуже, перейдет в какие-то осложнения, лучше идти до лора сразу. Друзья, до новых встреч! До свидания!